Всем привет! Я буду показывать, как в Майнкрафте построить самолет пожарной охраны. Да, это круто. У меня есть гнилая плоть, стрелы и кость. Но это все убираем в инвентарь. У меня очень прикольный скин. Вот такой. Главное это запустить в мире творческом режиме. Теперь в строительные блоки заходим. Ладно, в строительную. Где-то тут ищем. Так, булыжник. Еще что нужно? Нужен наблюдатель. Еще что нужно? Блок слизи. Давайте возьмем липкий поршень. Так, нужна вагонетка. Еще коврики. Так, коврики. Красный и белый. И осталось факел редстоуновый. Так, мы ищем ступеньки любые. Вот я возьму еловые. Так. Пока что строим столб временной. Туп тум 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 туп тум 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 тум. Примерно чуть-чуть на 2 блока. Теперь второй этап. Ставим наблюдатель стрелочку, чтобы он смотрел туда. Стрелочка смотрела туда. Так, смотрит туда. Потом липкий поршень. Блок слизи. Третий этап. Еще 4 блока блок слизи нужно. Еще раз. Так, теперь что? Надо хвост построить. Добавь блок слизи. Блок слизи. 1, 2, 3. Теперь надо еще 2... Нет, 3 липких поршня. Что-то не ставится. Что ж такое? Значит, падаем в самый низ. И строим еще одну колонну. Причем музыка прикольная, когда ставишь. Вот так. Тум-тум-туп. Тум-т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 ум. Да, очень прикольная музыка. Туп-тум-тум-тум. Так ставим. Теперь так ставим. Теперь ломаем весь столб. Главное, не динамитами. Если вы делали его из дерева, то можно просто его поджечь. Туп тум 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 туп тум тум. Столб с другой стороны. Туп тум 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 туп тум тум. Теперь ломаем этот блок слизи. Снег.
Почему снег? У меня снег выпал. Странно. Ставим опять блок слизи. Теперь делаем 6. Еще 2 наблюдателя, чтобы закрыла. Чтоб стрелочка смотрели так же, как и другой наблюдатель, только наоборот. Так что такое? Мне не повезло с погодой. Если вам повезло, то вы молодцы. Как-нибудь такую конструкцию сделаю. Стрелочка смотрит туда, нам надо, чтобы туда. Так, конструкцию. Убираем эту конструкцию. Теперь строим опять конструкцию. Мы уже соединяем с липким поршнем. Ее вот так. Опять упали. Так, все. Отлично, так я выпустил наблюдатель. Он, наверное, еще нам пригодится. Так, теперь 7-й этап. Добавить ступеньку и сделать еще немножко тут. Так, пододвинули опять. И теперь мы делаем там, где поршень. Там должно быть у нас 2. Сюда 2. А там чуть больше. Что такое? Была вот такая какая-то реконструкция. Теперь говоря, надо поставить блок слизи на хвост. Потом туда ступеньку. Снег перестанет идти. Ломаем. Лучше бы в деревне строили. И когда не было дождя. Потому что в деревне хотя бы можно поспать. А в чем прикол? Можно просто в самолете поспать. Вы когда-нибудь спали? Я спал. Так, теперь мы самое главное упустили, это рельсы. А, еще установить коврики. Наблюдатель не надо ставить. Так. Опять красный, белый, красный. Тут красный, белый, красный, белый. Мне кажется, чтобы он был теплым. Это делают. Красный, белый, красный, белый, красный.
Уже пассажирское место надо устанавливать. Убираем коврик. Так, ищем. Так, тут где-то редстоун механика. И берем рельсы. Так. Убираем снег, который нам вообще не нужен. Берем факел редстоуновый, потому что без него не работает. Вот. Стоп, а чего он не работает? Мы же все правильно сделали. Ну, такое бывает. Вот. Мы упустили вот что. Нам было поставить в каком-то этапе. Отсюда здесь убираем. И здесь эту реконструкцию ставим. Где там должны быть наблюдатель и поршень. Да. Жаль, конечно же. Чтоб стрелочка смотрел на поршень. Так, поставили. И... Заработало! Стой! Стой! Ура! Я лечу! Супер! Я на самолете лечу! Ура, ура, ура! Я лечу куда? Я лечу в океан. Спасите, помогите. Моя что-то система подвисает, но ладно, как есть, так и есть. Мы смогли сделать этот самолет. Раньше я тоже не смог сделать, потому что просто не поставил туда поршни. Вот такое прикольное видео. Поставьте лайк и подпишитесь на канал. Всем пока! Подпишитесь на канал!